Жил мальчик в Париже, живой и смышленый. И в мире семьёю была только мама. Той женщины бедные глаза угнетенные погасли от горя, беды и страданий. Нет в сердце, казалось, надежды и сил, но женщине счастье дарили цветы. Их сильно любила, ее сын работал, неделями весь выбиваясь из сил. И денег скопив, он по воскресеньям родной розы белые преподносил. Вместо того, чтобы купить ту игрушку, он пару роз для нее покупал. И, подходя к своей маме-старушке, ей говорил и цветы отдавал. Вновь в воскресенье пришло, моя мама. Белые розы прими от меня. Знаю, о них много дней ты мечтала. Только лишь ты родная моя. Ты подожди, мама, вырасту скоро. И я куплю все цветы. И навек эти прекрасные белые розы будут твоими, родной человек. Но прошлой весной злодейкой судьбою обрушилось горе на дом той рабочей. Она заболела, слегла среди ночи. И сын проводил свою маму в больницу. И утром апреля, в толпе затерявшись, и зная, что нет ныне денег и крова, тот мальчик решил, под витрину забравшись, украсть пару роз для родимой. И слово, которое молвил он той продавщице цветов, что поймала его вдруг за руку, заставило все же простить и смириться, ведь он о своей рассказал ей разлуке. В это воскресное утро я маме очень хочу принести пару роз. Мама в больнице, о счастье мечтает. Хочу, чтоб жила и цвела, как цветок. Знаете, вырасту очень я скоро. И я отдам деньги вам за цветы. Я лишь хочу, чтобы белые розы свет принесли снова в мамину жизнь. Цветочница, всхлипнув, его отпустила, сказав напоследок: тебе их дарю, для той, что тебя больше жизни любила, для той, что дала тебе в жизни весну. И мальчик счастливый в больницу помчался, к той белой кроватке, где мама лежала. В руках он сжимал роз белых охапку, спешил он родимой дарить розы счастья. В больнице сестра безразлично сказала: нет матери больше на свете твоей. И мальчик тогда встал пред белой кроваткой и розы сложил в ноги маме своей. И горькие слезы тогда покатились по тем лишь недавно румяным щекам. Он встал на колени, врачи удалились. Тогда мальчик тихо сквозь слезы сказал: вот вновь воскресенье пришло, моя мама. Ты белые розы прими от меня. Ты их возьмешь с собой, я точно знаю, милая мама, родная моя. Вот они, розы, что ты так любила. И когда ты придешь в тот дивный сад, будет забыто, как тяжко ты жила. Больше не будет ни счастья и зла. Прощай, моя мама, прими мои слезы. Спокойна душа вопреки жизни гроз. Ведь ты забрала с собой белые розы, цветы, что сегодня тебе я принес.